Песков. Переговоры России, США и Украины продолжатся в Абу-Даби 1 февраля. Глава Госдепа Марко Рубио. Общее соглашение по гарантиям безопасности Украины уже достигнуто. Оно предполагает развертывание небольшого контингента европейских войск, а также поддержку со стороны США. Список спорных вопросов сократился до одного – территориального. Рубио заверил, что военных США на Украине не будет. Россия передала Украине тела 1000 погибших военных, взамен получила 38 тел. Политико. Эстония предложила запретить въезд в Евросоюз российским ветеранам конфликта на Украине. Макрон. Франция готовит новые общеевропейские санкции против России. В МИД России назвали отказ от санкций условием для реанимации отношений с Евросоюзом. У Москвы и НАТО остался только экстренный канал коммуникаций. Рубио. Роль НАТО должна быть переосмыслена. Главный дипломат ЕС Каллас отвергла предложение о создании отдельной армии Евросоюза. Дания направила в Гренландию бывшее советское круизное судно, которое станет плавучей казармой для военных НАТО на учениях. На его борту смогут разместиться 150 датских солдат. Financial Times. Доходы России от продажи нефти в 2025 году сократились на 20% по сравнению с 2024 на фоне санкций и снижения мировых цен на нефть. В Deutsche Bank во Франкфурте и в Берлине прошли обыски по делу об отмывании денег, которое, как сообщает Süddeutsche Zeitung, связано с российским бизнесменом Романом Абрамовичем, находящимся под санкциями ЕС. Лукойл заключила соглашение о продаже зарубежных активов. Покупателем стала американская инвестиционная компания Carlyle. Евросоюз отменит проверки газа для ряда стран на предмет российского следа. На Португалию обрушился шторм, есть погибшие. Без электричества остались более 800 тысяч местных жителей. Кубинцы, проживающие в хостеле в Балашихе, разожгли костер прямо в комнате, чтобы согреться. 4 погибли при пожаре. МВД. В России число преступлений на улицах и в парках сократилось на 15% в прошлом году. Генпрокуратура подала иск об изъятии в пользу государства цементного холдинга «Новоросцемент», одного из крупнейших в стране производителей цемента, так как его конечный бенефициар, бизнесмен Лев Квитной, обладает гражданствами Израиля и Кипра. По данным прокуратуры, за 2 последних года в иностранную юрисдикцию было выведено более 1 миллиарда рублей. Болонская система образования уходит в прошлое. Форматы бакалавр и магистр в вузах с 1 сентября заменят на базовое и специализированное высшее образование. 2 крупнейших сервиса аренды самокатов, ВУШ и Юрент, обсуждают слияние, но в сделку уже вмешалась ФАС. Из-за риска появления доминирующего игрока она намерена отказать компаниям. Макс вошел в топ-5 самых быстро растущих сервисов мира.